Печь уже вышла на рабочий режим, и давайте попробуем отрегулировать горение. Начнем с перекрытия подачи воздуха на вторичный дожик. Как видим, так называемые факелы на задней стенке сразу же затихают. И видим очень интенсивное горение в нижней части топки. И, соответственно, всполохи в верхней части топки. Давайте перекроем подачу воздуха на колосник. Снизу кажется, что начинается сильнее и интенсивнее горение, пламя сбивается, но по факту это очень сильная подача воздуха со стекла. То есть она бьет прямо в это пламя, и сами видите, как закручивает горение прямо в верхней части стекла. И давайте его перекроем.